Самые качественные детские часы, которые я держал в руках. Их невозможно утопить, и купить даже в Китае не так просто, да и совсем не дешево. Конечно же, они могут воспроизводить аудио и видеофайлы. Совершенные детские часы Xiaomi. Ну, почти совершенные. Tube 209, всем привет, вы на канале Польза.нет, и сегодня, как всегда, максимально кратко, быстро и емко я расскажу вам о третьем поколении детских часов от фирмы Xiaomi Mi Bunny Children Watch 3. Сразу предупреждаю, что в моем ультракоротком обзоре я не успею рассказать всего, но сделаю это потом на стриме, который сохраню. Ну а сейчас без лишних слов 10 основных фактов об умных детских часах Xiaomi Bunny 3. Первое. Упаковку малышу понравится, но не факт, что он ее сможет распаковать сам. С одной стороны, это довольно приятно, она не броская и не яркая, но если дарить, в оберточную бумагу по мне она просится. Второе. Комплект стандартен. Часы, зарядка, ремешок, инструкция на китайском, лопатка для замены сим-карт и защитное стекло. Но я против защит, и у меня эти часы ребенок носит без защитного стекла. Третье. В часы запихано все, что только необходимо для слежки за юным исследователем. А для связи в них есть слот под одну сим-карту. Русские симки тоже работают, притом 4G. Конечно же, есть Wi-Fi, прослушки нет. То есть, если вы позвоните ребенку, вы не сможете без его ответа слышать, что вокруг происходит. Да и в принципе, я против такой функции. Кстати, там IPX7, то есть даже если ваш ребенок упадет в лужу, с часами ничего не произойдет. Четвертое. Видеозвонков нет, только обычные звонки. При том, что я не скажу, что микрофон и динамик часов особо радуют качеством связи. Но это скорее всего плата за габариты и водозащиту. Напоминаю, что IPX7. Есть возможность отправлять голосовые сообщения в чате и пользоваться QQ мессенджером. Видеосообщения тоже можно отправлять. Пятое и самое интересное. Retina дисплей с изогнутыми краями и широким обзором. Часы оборудованы AMOLED дисплеем с диагональю 1,41 дюйма, что довольно неплохо. И разрешение у них 320 на 360 точек на дюйм. Дисплей отличается широкими углами обзора и прочным стеклом Gorilla Glass 3 с изогнутыми краями. Обычными ключами они не царапаются. На таком стекле в идеале не остаются отпечатки пальцев, но это не так. А вот то, что оно обладает высокой устойчивостью к царапинам, это факт. Множество красивых циферблатов вы можете скачать отдельно, но я не стал даже этим заморачиваться. Тачскрин работает без нареканий. Ребенок точно сможет без проблем набрать вас при необходимости. Делается это максимально просто. Ребенок активирует экран кнопкой и делает один свайп влево. Тыкает на иконку с трубкой и выбирает по фотографии того, кому звонить. Следующий идет бесполезный Alipay и последняя иконка голосовой помощник, который не работает. Все, что внутри из разряда того, что слушать аудио, видео и же с ними не особо важно, но я потом об этом расскажу. Кстати, кто не подписан, не забываем подписываться. На канале минимум 3 обзора в неделю и постоянные конкурсы. Условия в описании к видео. Шестое. Программа для настройки часов сделана удобно. Устанавливается на телефон без танцев с бубном. Но она требует перевода, которого нет. И перевода пока и не предвидится. Интуитивно настроить контакты для связи довольно просто. Как вы сами видите, делается это элементарно. Остальные манипуляции приходится производить исключительно с переводчиком. И на iOS программа для связи с телефоном встает и работает также и без проблем. Седьмое. Часы на китайском, и поменять язык возможности нет. По картинкам, конечно, и так понятно, какие у него функции, но кратко еще раз по ним пройдусь. Первый экран — экран времени, второй — звонки по телефонам, которые вы вшили, третий экран — мессенджер сообщений, который может посылать ребенок вам, либо вы ему. Четвертый экран — настройки, где можно не только поменять яркость и соединить часы с Wi-Fi, но и выбрать рингтон, поставить будильник или поменять формат отображения времени. Пятый — это кролик, которого нужно кормить морковками. Эти морковки дают за выполнение целей по шагам. Обычно морковка — это 2000 шагов. Следующий идет шагомер, далее идет аудиоплеер, в который можно загрузить и аудиокниги. Благо для зарядки используется разъем microUSB, и по нему можно же перекидывать аудиокнигу через компьютер или музыку, так же как и видеофайлы. Шестой экран — мессенджер QQ, седьмой экран — записи видеорегистрации и видеофайлов. Восьмой экран — доступ к фото и видеокамере на 2 мегапикселя. Ничего фееричного, но запись будет разборчива. Предпоследний экран — это Alipay, который не работает в России, и последним экраном у нас идет голосовой помощник, который также в РФ не работает. Восьмое. Стоимость часов для Китая просто фантасмагорическая. 600 юаней. Это 6000 рублей. Для Китая это безумно дорого. И даже по такой цене часы первые полгода было вообще не купить. В Российской Федерации реально заказать по ссылке в описании с доставкой за 6600 рублей с Алиэкспресса. Если вам продавец не понравится, копируйте название и ищите в других магазинах, либо на том же Али. В РФ, кстати, очень много продавцов-обманщиков, которые пытаются продать эти часы дешевле 4000 рублей. А стоит
стоить они дешевле 6000 не могут в принципе по определению, так как цена в Китае закупочная выше, поэтому не ведитесь на это. Девятое. Очень точный обычный GPS, который отлично отслеживается с телефона, на котором установлена программа. Яркий дизайн, большие габариты, удобная единственная физическая кнопка. Память для видео и аудио 2 гигабайта, из которых свободно 1,5. Поддержка 4G, соответственно, вы можете туда, конечно же, вставить сим-карту. И два варианта цвета ремешка на выбор: розовый и голубой. Я пробовал и Мегафон, и МТС. В принципе, все великолепно работает у меня в глубинке. Часы спокойно проигрывают аудио-видео файлы до 1 гигабайта. Ваше чадо не только сможет смотреть на них мультики, если вы решите их закачать, но и прослушивать сказку на ночь. Не знаю, как долго это будет интересно моему сыну, но пока он этими часами очень увлечен. Десятое. Габариты устройства 3,5 на 4 сантиметра. Капсула выдавливается внутрь, поэтому никуда не вылетит. Вес с ремешком всего 51 грамм, без ремешка 36 грамм сама капсула весит. Хотя производитель обещал 46 грамм вместе с ремешком, и пусть это не особо важно, но факт, на 5 грамм он нас обманул. Автономности с лихвой хватает на 4 дня. Благо 800 мАч аккумулятор, который зашит в корпус с защитой IPX7, позволяет вам спокойно давать ребенку часы и не вспоминать о них минимум 3 суток. Ремешок от 16 до 22 сантиметров, и думаю, даже на маленьком ребенке до 4 лет будет смотреться и держаться довольно хорошо. Но карапузу не будет особо удобно, часы довольно габаритные. А вот пожилым людям можно одевать свободно, потому что даже на взрослого мужчину, пусть и среднего телосложения, они имеют довольно значительный запас по ремешку. То есть, кому необходимо следить за своими родителями, они вам более чем подойдут. Крепление ремешка очень продуманное и не давит, и не слетает. Сам ребенок часы с себя снять не сможет, только с большим трудом, и я думаю, не младше, чем 8-летний. Программа в телефоне на китайском. Все функции подробно освещу на отдельном стриме, если ролик наберет 1000 лайков. Если наберет 1000 лайков, еще закажу пару часов, которые вы вряд ли встретите в российских магазинах, но которые, по моему мнению, достойны вашего внимания. И это не какие-то там Эллари. Резюмировать хочу тем, что часы считаю нереально качественными, продуманным и более чем достойным продуктом. Первая эмоция после их распаковки была смятение. Китайский в детских часах — это уже слегка перебор. Но после 2 недель тестов официально заявляю, часы очень достойные. Ребенок от того, что там китайский, не напрягается никак, ему главное показать иконки. Следующими детскими часами будут часы от Huawei. Если этот ролик будет вам интересен, надеюсь, вы им поделитесь. Кому понравилось, не забываем подписываться, если вы не подписаны. Условия конкурсов в описании к видео. Ссылка на часы и кэшбэк там же. Следующий обзор будет на наушники Redmi AirDots. И он вас очень удивит, потому что Благосфера с их хлопушками и цветами, которая упорно захотела вам их продать, очень много умолчала в своих рассказах о них. Или не акцентировала внимание на их недостатках и незначительно их упомянула. Обзоры минимум 3 раза в неделю, стримы по воскресеньям, добавляемся в Контакт, Facebook, Telegram и Instagram. Девайс сюда или нет, Польза.нет даст ответ. Спасибо за просмотр, добра и удачи вам, дорогие друзья.